кажется. Донбасс. Салют, днем города! Ходьте, ходьте, ходьте! Видел, как пришел? А я что, блядь, делаю? Ой, блядь. Да подожди ты. Типа раньше он был закрыт, чтобы это тут был строительство. Они когда уже пробили, День там не сможешь оставлять. Чтобы это от дома подальше. О, Миш, еще один. помнишь, как этот недостаточно? Ну все, помнишь, Мем такой. да. Ебать, туман говорит. Мне кажется, они сами у них пляжчик на грудь. 9 мая, вот, кстати, был намного круче. То есть тут народ был, сколько, вот, представь, вот идет трава, и он просто не протолкнется и здесь, и там. То есть тут народу, блядь, ёбнешься. А сейчас, ну, будет да нихуя. Я прям, ну, хотел праздник, когда он что-то, блядь. Даже знаешь, как-то обидно это, что ребенок вот дал Нового года подарки от Деда Мороза. Ты заказал там, грубо говоря, Дед Мороза, ну, Дед Мороз заказал машинку на радио
Шаурма я с думал, салом. тебе дома заказал. У меня уж мало. Там как все было. Ну, да тут так, не лучше. Блять, вот я тебе могу скинуть с 9 мая у Да меня. я видел. А, бля, у меня мобил. Нихуя нет, блядь, я, блядь, даже хуй свой сфоткать не смогу отправить. А ты еще можешь мои контакты, блядь? Здесь, короче, кого-то набрать. Бля, сколько меня хотя бы добавить? На телефон. Иначе вам совершенно не Знаешь, какая-то обстановка вот да, полуправда. То есть люди не разные. Это чувствуешь. Не получившийся. Я только нашел кадр. Может так чувствовать. Такие просто... Надо было хотя бы на Я время. вот сам писали, они за мной. Я, может, правильно получился. А так какая-то ерунда. Всё. Блядь, и ради этой хуйни я не спал. Я тоже так что Вообще нет. То есть, блядь, я когда последний раз был на День Победы, ну, блядь, салют был метал точно такой же, как, блядь, здесь. Вот День металл и День Твери, блядь, одно и то же. Только люди как-то... Я просто расстроен. сколько меня сверху? Это все? Только, блядь, небо закоптили.